Я не понимаю. Я же тебе сказал, что мне плохо. Я хочу побыть один. А ты приглашаешь друзей, которых я не видел почти 3 года, чтобы потусовать? Чувак, я по тебе соскучился. Ничего? А то, что, может, мы тут и не останемся. Что, правда, что ли? Бывшая приезжает через 2 дня, а я, понятное дело, должен валить. Мы хотели сделать тебе сюрприз на день рождения. Да не хочу я праздновать этот грёбаный день рождения! Блин! Будет весело. Мы вернулись, потому что не хотим жить без тебя. Ну и потом, ты же знаешь, ты нам всем как старший брат. Я не хочу умирать! Я тоже. Спасибо. Папа гордится тобой. Стоп! Я сказал, хватит! Шампур, формула, лучше уезжайте, пока я ее держу! Парень, все, успокойся!